Здравствуйте! Сегодня мы разберемся с проблемкой на таком замечательном автомобиле. Это Lada Niva. Год выпуска 2016 год. Это последний год, когда данный автомобиль Niva Коротыш выпускался с такими вот бамперами. Классные, кстати, бампера. Дальше пошли уже с урбановскими бамперами. Но как показывает практика, все запчасти уже на этом автомобиле стоит уже от Niva Urban. Так что, если хотите подбирать запчасти, выбирайте под Niva Urban. Какая у нас проблема? Когда едешь, попадаешь в какую-нибудь кочку, выезжаешь из этой кочки, и где-то вот тут, вот в этой вот области, происходит жесткий стук, такой бам! Мы решили разобраться, что это. Я вот уже там открыл яму. Сейчас мы туда полезем и посмотрим, что же там не так. Вот, в общем, мы под автомобилем. Что-то бьет. Что бьет? Не ясно. Сейчас мы сделаем вот так вот. О, хорошо, когда есть телефон с камерой. Можешь залезть в всякие такие вот местечки. Так, извините, мы сейчас повернем. Так, пониже. Что-то ничего не ясно. Здесь крепление есть. Так, ладно, короче, как мы определим место поломки, так скажем. Так, в общем, сняли колесо. Вот. Пружина, амортизатор, там вот колесо. Ну, сейчас будем смотреть, что не так. Ну что же, в чем была проблема? Ну, проблема в том, что даже здесь видно на витках пружины, что, видите, она потерта здесь. Вот она как должна идти, то есть спокойно. А вот витки, они есть потертые. И вот он потертый. Если отдалить камеру, то видно, что вот эта штука, сейчас даже можно так сделать. Она, видите, она туда прям впритык. Вот она прям тут впритык сделана. Возможно, это какой-то камень сюда попал. То есть она и цепляет здесь. Тут камера даже так не передаст. А там. А тут все идеально. Вот, в общем. Нагрели мы газовой грелочкой. И отогнули вот эту вот штучку палочкой. Ну можно, да, теплым пистолетом. Но в условиях гаража можно и грелочкой. Все. Теперь туда палец просовывается. Класс. Мы все сделали. Теперь у нас тачка ездит. Круто. Ничего не бьет. Ничего нас теперь не тревожит. Но кому понравилось, кому я хоть как-нибудь помог, я невероятно рад. И, пожалуйста, подпишитесь на канал и поставьте лайк. Дальше будет намного интереснее. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи и всем пока.